Приветствую вас на канале История, Геральдика и Вексилология. Сегодня свой обзор я посвящаю флагу Сморгони. Сморгонь – город в Гродненской области Беларуси. Административный центр Сморгонского района. Первое упоминание относится к 1503 году. Флаг Сморгони является официальным символом. Современный флаг был учрежден указом президента Республики Беларусь 1 декабря 2004 года и зарегистрирован в Государственном геральдическом регистре 16 декабря 2004 года. Флаг представляет собой прямоугольное полотнище с отношением сторон 1 к 2. По центру находится белая полоса, соответствующая 1/7 ширины полотнища, сопровождаемая сверху 2 спаренными полосами голубого и красного цвета, составляющими по 1/14 ширины. Снизу полосой черного цвета, составляющей 1/7 ширины полотнища. По краям флага размещены белые полосы, соответствующие 2/7 ширины полотнища. Так как флаг создан на основе герба, то рассмотрим историю второго. Сморгонь известна с начала 16 века, как частновладельческое местечко Зиновичей. С первой половины 17 века ею владели князья Радивилы и Пшездетские. В 17 веке Радивилы основали школу дрессировки медведей, Сморгонскую академию. Это ироничное название прочно вошло в историческую терминологию и означает промысел, связанный с отловом и обучением медведей различным трюкам. Одну из школ белорусских скоморохов. Медведей дрессировали недалеко от города, на так называемых французских взгорках. Молодого медведя натаскивали в несколько приемов. По 2-3 животных сажали в клетку с металлическим дном. Ставили сверху вырытой ямы, на дне которой раскладывался костер. На раскаленной решетке медведь вставал на задние лапы, начинал танцевать. И в это время слышали звуки бубна, свистка и так далее. Это был весьма доходный промысел. Проводыри, или иначе медведники, с обученными зверями ходили на заработки по ярмаркам не только на территории Беларуси, но также в России, Венгрии, Германии и других странах, где вели также прибыльную торговлю дрессированными медведями. Именно этот факт из истории города был положен в основу гербового сюжета. Принадлежность населенного пункта к князьям Радивилам отражена в их гербе, который держит медведь. Использование фамильной геральдики в современной территориальной символике Беларуси достаточно распространенный и плодотворный прием. Он понятен жителям города, воспитывает в них интерес и уважение к своей истории. Флаг одобрен решением Сморгонского районного совета депутатов 11 апреля 2003 года. Что касается символизма флага, то белый цвет обозначает чистоту помыслов. Синий цвет олицетворяет красоту и величие. Красный цвет символизирует мужество и отвагу. Черный цвет является символом благоразумия и смирения. Всем спасибо за внимание. Если вам понравилось данное видео, то не поленитесь поддержать его лайком и подпиской на канал. До скорых встреч!